Ну что ж, продолжим наше похождение. А я напомню, что если вы смотрите этот канал, пожалуйста, подпишитесь на него. Также подпишитесь на мой YouTube канал, если вы смотрите это в записи. Оставьте комментарий и поставьте лайк. Ну что ж, давайте сразу же к следующему заданию. Сидит у нас одинокий челик. Озия. Шивенькая наша интеллигенция. Jose, you want to go hunting? What are Можно. You hunting? An elephant? I wish. No, I saw a huge bear. One of the biggest I ever saw. I reckon nearly 1,000 pounds. My God. But you need me to come with you. Of course. Let's go. Where are we heading exactly? Up near the Dakota River. Might take a day or two. I could do with a break from this place. Oh, me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything? I don't think so. I got all I need. Let's go then. So you still ain't replaced Boadicea? Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay, but ain't no Boadicea. I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard. Where'd you get him? Some big, loudmouth bastard tried to rob me, was out riding, so I... Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way, sort of. There's a decent dealer there. We'll unload him, you could buy yourself a new horse. Put your saddle on them, let's get going. Okay, but I do kind of like this horse. There's nothing wrong with two horses, and the stables always have the best ones. I guess you're right. This is gonna be fun, Arthur. You won't throw me? No, he's an angel, if I'm near him. Nasty little look in his eyes. Oh, don't be rude about this magnificent creature. Okay, see if you can get your leg over that brute. Лошадь тебе доверяет всякий раз, когда ты набрасываешь на нее седло. Потрясающе. Easy, big fella. All right, let's head into town. No bar fights, please. А у него вообще какой-то пони по сравнению с моим. We're heading out. Might be gone a couple of days. They got a good range of horse tack at the Valentine stables. Some beautiful saddles. I used to have a real nice one. Yeah, what happened to that? Got stolen outside that saloon in Deer Creek. Ah, I remember now. Just about. That turned into a long day. Yes. Remember? Mac went crazy, threatened to kill the whole town. And Davey was passed out so cold we left him there, came back in the next day, and he woke up, started right back drinking again. I miss those boys. Jenny, too. She had some spark, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her. Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil. Yeah, maybe you're right. Does feel a bit like our luck died with them, too. Nonsense. We'll be all right. Just need some money to get back on our feet. I hope so. You find a way to offload those Cornwall bonds yet? Not yet. They're still very hot. Need to be done right. I have a couple of leads I'm looking into. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. He's all right. All right, boy. There, boy. Yeah, good boy. Stables are just up ahead. Тихо. Так, вроде успокоился. А, вот у нас где конюшенки. Okay. I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear out with. Давайте.
А мы пока посмотрим, что тут можно сделать. Hey, how can I help you? I'm in the market for a new horse. Something strong and fast. Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. Yeah. And what about this one here? Yeah, you looking to sell? I show you. You got papers? No. No papers. Well, of course, that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look. Продайте лошадь или оставьте ее в конюшне. Угу. Так, 65. А, что по информации? А, это ее информация. Хорошо. Так, конюшня. Ну, что-то как-то нет. Что-то как-то не хочется покупать себе лошадь за 15 баксов, когда это стоит 65. Не пойдет. Как выйти-то отсюда? Не хочу ничего покупать. А, то есть вы меня заставляете купить лошадь? Отвратительно. Видимо, выхода у меня нет. Так, управление лошадьми. Покупка. О, что ж, происходит. За матрасы. Что, я купил что? Да, блин. Ладно. Пускай будет шестяной. Так, все, хватит, а то у меня так денег никаких не будет. Окей, ладно, все, хватит. All right, partner. You got yourself a deal. And a fine new horse. I hope so. Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. Right, let's see. А эту я продал? Или я ее просто отдал? Here are your papers. And on me. A new grooming brush. And some treats. Appreciate it. Yeah. All right, you. You treat this fella well. I know he's gonna look after you just fine. Interesting choice. How much did you pay for that thing? Not that much. Okay, well, with some good care, you should be able to make something of it. Что по деньгам? Hop on up there, let's go. Let's go, girl. All right, let's get going. Ну давайте посмотрим, что я себе купил. Угу. Морганы — верховые лошади. Для них характерны компактное телосложение и плавный аллюр. Гнедочелую, то попомина, бурую, гнедую и гриневую масти можно найти в дикой местности. Гнедочелая и папомино также доступны для приобретения в конюшне. Эта порода известна слабым здоровьем и плохим разгоном. Скорость и выносливость у них средние, так что они подходят для коротких поездок. Потрясающе. Тут вся какую-то хрень. Ну, я надеюсь, что я ту продал. It's called O'Cray's Run.
up in the mountains east of Cumberland Falls. I just hope I can remember how to get there. Back into the mountains? I sure didn't figure on that. But this time, we're doing the chasing. So how are things with you and John? Fine. Ain't it about time you let it go now? It was a year, Jose. He ditched us for a goddamn year. I've spoken to him many times. He knows he did wrong. He just wants to put it behind him. I'm sure he does. Running off on that kid is one thing, but there's a code. He knows that. He ain't Trelawney. Dutch and you pretty much raised him. I know. But it's done. Has been for a while now. Nobody else would have been welcomed back that easy after that long. And you know it. Maybe. But please don't you put that to the test. I never would. И что? Индейцы. Давайте индейцев. Нет, видимо, просто красивый кадр. Хорошо. Как скажете, не будем нарушать идиллию. Так, что тут у нас? Okay. I think we need to head right up here. Yes, I remember this place. Moonstone Pond. We're going the right way. Это дед дедом, а Магет еще старик. И бандита уложит. И лошадку оприходует. Так, статусы лошади со временем истощаются. Покормите свою лошадь, чтобы восстановить ее статусы. Так точно. Только так сразу. Bounty hunters who've got him? So Trelawney says. Javier and Charles have gone with him to scope it out. Pretty dangerous going anywhere near Blackwater. Right, but if he's alive, we gotta try. Of course. Look there. Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. We'll try and shoot one. You don't want to use anything too powerful on a small animal like that. Just ruin the meat. Best thing's a 22 caliber varmint rifle. У меня есть лук-то, алё. Hunted rabbits before, you know. Yes. And obliterated them with a shotgun, if I remember right. Так, ну погнали. Так. И на самом деле, мне кажется, пристрелить кролика из лука задача весьма нетривиальная. Так, а что у меня со здоровьем? Так, а, так. Вместо ножа. А, нет, все правильно. R. Так, тоники, тоники. Провиант. А, все, я покушал. Хорошо. Так, не-не-не, Артур, верни лук. Да есть же. Нет, это оказалось проще. На удивление. Видимо, кролики чувствуют себя в большей безопасности, чем олени.
Чернохвост, зайцы. Чернохвосты и зайцы широко распространены во всех штатах. Это травоядные животные, которые питаются листьями полукустарников, почками, ветками, корой и всходами сельскохозяйственных культур, из-за чего считаются вредителями. Для охоты лучше всего взять винтовку варминт. Шкуру зайца можно использовать для создания предметов. А мясо, пусть и странное на вкус, вполне съедобно. Так, ну погнали. Зачем же бросать? Бросать тушку зайца мы не будем. Тушка зайца — это вкуснятина. Открыть сектор оружия. Переключиться на сектор предметов. Позволяет разбить лагерь в дикой местности, в котором можно отдохнуть. Давай. Да мы вроде не то чтобы долго скакали. Так, выберите рецепт дичи. Далее. Используйте Enter, чтобы приготовить еду. Приятного аппетита! Я смогу их готовить, вообще интересно. Готовка зайти на пробел тоже. Еще. Там было 5 порций, да? По-моему, это 5. Еще? А, нет, все, да, это 5. Окей. Ну, видимо, на этом мы заканчиваем. All right. Well, we better get some rest. I want to be up at first light to find this monster. He better be worth all this drama. Потрясающий загрузочный экран. Morning, Arthur. You ready? Well, oh, give me a minute. Coffee? Sure. There you go. So, what's your plan? Well, we'll see if we can track him, but we might need to lay bait to draw him out. Bears like fish, obviously, but they also have a sweet tooth. A lot of fellas bait, then shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground. More dangerous. But we'll have a much better chance of getting a good shot in. And if he bolts, we can start right off after him. Can you mix up this bait for me while I finish packing this up? Fish, berries. I'll tie it up in that rag when you're done. I hope you know what you're talking about. Давай смотреть. I grew up in the mountains, Arthur. Сильная приманка для хищников. Virtually weaned on bear meat. Работаем. How you getting on with that bait? Okay, I think I got this done. Good. Pack up and we'll get going.
Для выхода из режима нажмите Escape. А, F. А, удерживайте Escape, чтобы снять лагерь. Не понял. Может, все-таки F надо удерживать? Да. Странно. Окей, let's go. We'll try our luck down by the water. That's where I saw him last. Okay. How's that horse treating you? So far, so good. You know, I was in this area with Bessie years ago. Really? I didn't know that. I imagine you still miss her. Every day. Did you two ever think about getting out of the light? We did briefly. You don't remember? Guess you were still young. Didn't last long. I drifted back into it. She understood. She knew what I was. I remember you not being around for a while, but well, things were looser back then. Truth is, there's never really any getting out. And staying in, it's hard. You know that. But Bessie and I made it work. Why? You thinking about getting out? Me? No, of course not. Listen. If Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start. Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we? Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently. Дедушка-то у нас мечтатель, оказывается. Easy. Романтик. Look for tracks, dung, bones. Any sign of him? Так, что там надо? Легендарное животное. Так, подожди, а надо, наверное, же что-то взять с лошади. Да, возьмем, наверное, эту винтовку. Так, я забыл. Не забыл. Нашел. Good. Let's hope it's him. Can you tell which way he went? Могу. А я не вижу, а я вижу. Как-то Хози не особо парится. Ты бы хоть, не знаю, пригнулся чуток, нет, дружище? Учитель из вас так себе. Так, давай еще разик. Артур, не теряй фокуса. Мы идем на крупную рыбешку. Не, подожди, мы возьмем ствол побольше для этого дела. Опять же, не вижу. А, все понял. Па-па-па-па. Что это? Wait a minute. Something on the ground here. Half-eaten fish here. Must have been left by our friend, I reckon. Come on, see if there's anything else. Какой капризный медведь попался. Это рыбу мы видите или не то, это не та. Чего? Сейчас мы его быстро научим, как правильно охотиться и что добычу надо доедать до конца. Либо, учитывая, как это было с волками, все будет немножко наоборот.
fresh shit here. Watch your step. Looks real fresh. Reckon he's got to be close. Let's keep going. Потрясающе. Даже несмотря на то, что это не настоящая охота, даже близко. Вот эти все моменты, которые... We lost him? For now. A little optimism, Arthur. Well, what do you think? I think we split up and each look. Either that or we could place bait here. That could work. Which you think? Arthur? Come on, давай. Мне кажется, это интереснее. Let's split up. Okay. I'll head this way. You head down that track. Так, осмотрите склон и найдите след медведя. Так, вижу. В смысле? Я, по-моему, иду с другой стороны. Что-то Хози я совсем плохой стал. Там меня куда-то отправляет и забывает об этом. Так. Ага. А, так тут был свет какой-то. Так, давайте посмотрим. Думаю, что здоровенного медведя-то мы увидим. Тем более на такой открытой местности. И что тут у нас? Еще немножко медвежьего дерьма. Вернитесь к Озии. Бегу, бегу, бегу. Да почему ты все время переключаешься на долбанный ствол? Ядрить! Что это было? Так, Озия Мишку встретил. Потрясающе. Для проносливости я и так знаю. Arthur! Где ты там? Here, ты живой? You're fine, old man. Of course I'm fine. It's nothing. Nothing at all. Thank you. I think. That was fun. You know what, Arthur Morgan? I'm a little old and beaten up to be after the biggest game. You can have this. What is it? It's a map. A man in a bar gave it to me. Well, I stole it from him, but that's another story. He said it told him where to find some real big animals. Thank you. It's a pleasure. You saved my life, Arthur. I think I'm... Going back to camp to lick my wounds. You coming or you gonna track that monster? Well. Ну давайте останемся. Давайте останемся. I'm gonna stick around here for a while. I'll see you back at camp. Yeah! Задание выполнено, уходит с уязвленным самолюбием. Так, а что мы не доделали в итоге? Вообще ничего не сделали. Выслать меня за минуту 30. Не менее 6 раз. Ничего за... Ладно, бог с ним. Не будем торопиться. Так, ну погнали. Конечно, до трех. Ваша предыдущая ваша помещена в конюшню. Я понял. Let's see what we got. Reckon I got a ways to go.
Подожди. Дай. У, какая штука кайфовая. Давайте выслеживать гризли. Нажмите что? Что-то на... А, что-то надо было нажать. Но я не понял, что. Так что без разницы. Идем дальше. Так, вижу. Господи, это поезд. Я думал, он бежит на меня. В смысле, гризли. Не поезд. А. Okay. Where are you? Какой смелый гризли, не боится прямо на дороге бегать. И что дальше? Кажется, я его слышал. Я его слышу. Вот он. Я понял. Ладно, хорошо. Все, прошу прощения. Я думал, три выстрела в голову будет достаточно. Все три выстрела были по морде, да ладно. Все, поехали домой. Да блин! Прости, пожалуйста, конь. Да прости, парни, убегай, что ты. Я все время забываю, что надо на Ешку нажимать. Спокойно, спокойно. Извини, пожалуйста. Извини, пожалуйста. Да, я тебя покормлю. Я не могу покормить, могу покормить. Покушенькой, покушенькой. Прости меня, коняшка. Прости, я не хотел. Так. Куда мы теперь идем? Подожди. А куда? Ну окей, погнали. Получается, в обратную сторону нам надо, да? Что-то постоянная красная штука у меня появляется рядом. Не рядом, а вместо этого жизни лошади. Похоже, кстати, на седло эта картинка. У меня седло хреновое. Здравствуйте, здравствуйте. Ой, черт, тогда мне предложили. Иглы. Как ваши дела, сэр? Что мне делать?
А, он умер. Блин, я... Чё, я на тебя патроны потратил. О. Хорошо. Это я потратил патрон на кролика. Интересно, у меня была возможность его именно спасти? Если бы я там быстрее, например, все делал. Грустно, конечно, мистер, но... Что поделать? Так, нет, нам похоже вот в ту сторону. А, вон, опять-то красная хрень появилась. Если в этой игре не будет фаст тревела, я сильно расстроюсь. Конечно, пейзажи, все эти дела, это все прекрасно, но прям всю игру за этим наблюдать, я думаю, я не смогу. Так, конь, ты сможешь? Прости, пожалуйста, конь, я понял. Давай здесь пройдем, конь. Так, а если я, допустим, метку поставлю, у меня будет Яндекс Алиса? Хрен его знает. А, или подожди. А, или мне реально надо было налево. Вот сюда, допустим, я хочу. Добавить метку. Добавил? Добавил. Так. Значит, еще раз. Нам надо... На запад. Он мне решил предъявить. Но так как я только начинаю играть, не насрать. О, прикольно, рыбку ловит чем. О, это кто такой? Это дикие лошади? Прикольно. Дикие лошади. Доброго дня, доброго дня. Что, за мной катится? Нет. Казалось. Давай прям супер быстро лошадка, мы с тобой не будем кататься. Так, аккуратненько, по дороженьке. Так, куда теперь? В целом, по-моему, без разницы, да? Нет, разница есть. Я вообще не припомню, чтобы мы так долго скакали на лошади с этим челом. Мне казалось, это как-то очень быстро произошло. Ну ладно. Так, наверное, нам надо налево. Очень мило, очень умиротворяюще. О, у нас тут ферма какая-то интересненькая. Кайфово выглядит. Это там? Кто у тебя там? Коровки? Или барашки? Вы отсюда мне не разглядеть. Так. Я так понимаю, это железная дорога. Все, я понял. Как нам дальше-то? Говорят по прямой, а там посмотрим. Волнованно.
Хищник где-то есть? Где хищник? Покажите мне хищника. Где хищник-то, не понимаю. Я так и не понял, где хищник. Так, и что это у нас за место за такое? Короче, если есть возможность остаться или отправиться вместе с NPC, я отправлюсь вместе с NPC. Это жесть. Заехал хрен знает куда. Какой-то завод. Хорошо, хорошо, хорошо. Без проблем, товарищ охранник. Просто проезжаю мимо, сэр. Что, может, камеру включим? Хотя нафига? Нам все равно сейчас ехать. Так, о. Что-то новенькое появилось на карте. А, я решил срезать путь. В целом, почему бы и нет? Вроде как такая возможность имеется. Ага. Ну давай посмотрим. Help a blind man. Что ты мне? Ничего не скажешь даже? Thank you. Потрясающе. Keep moving, sir. Keep moving. But don't move too fast. All right, friend. Так. Нам надо бежать туда. Да все, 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 ухожу, ухожу. Говорю, что может. Наврал, получается, слепец. Вот так и верь после этого людям. А денег у нас не так много, между прочим. Не будем об этом забывать. Да я и не буду. Подрискал, я тебя понял, дружище. Ну, подрискал же, правильно? Чем меньше адрисков, тем лучше для нас. Потребляйте выделенные желтым тоники, чтобы форсировать ваши шкалы. Форсированная шкала некоторое время не расходуется при использовании. Этот тоник форсирует вашу шкалу выносливости. Потрясающе. У меня с выносливостью все в порядке, так что ценные вещи можно использовать при создании предметов, продать их купчику или положить в общак лагеря. Не знаю, на что надеялись эти ребята, когда к ним подходит мужик со стволом. Очень странные джентльмены. Так, ну что ж, я так думаю, что мы почти добрались. Наконец. Наконец-то мы добрались до лагеря. Меты у костра на краю лагеря. Так точно.
Так. Привязать лошадь к навязи. Ну хорошо. Чем еще можно заняться? Я жажду служить. О! Так ты еще живой до сих пор, лол. Speak! Don't cry, boy. Speak about your gang. I can't. Boy. Whoa! Hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word. You ready to talk, boy? I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine. I just been ridden with them for a while. Horseshit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? That's what you want me to do. Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on! Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him. Oh, yeah! What's he doing? Where's he going? Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal courtiers. Are you kidding me, right? Of course. You sick bastard! Oh, what do you want from me? Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellas off. Okay, okay, listen. I know where O'Driscoll was holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious, I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. Oh, none taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go. Так, это интересно. Let's both hope you ain't trying to trick us. Так, метательный нож. Давайте подсчитаем. Небольшой нож с прямым лезвием, сбалансированный таким образом, чтобы его было удобно метать. Потрясающе. Позволяет бесшумно уложить противника на расстоянии, а также сгодится в качестве оружия ближнего боя. Так, это типа для стелса. Этот нож можно приобрести у некоторых торговцев, которые не слишком пекутся о своей репутации. Если же вы не хотите каждый раз покупать нож заново, не забывайте подбирать его после броска. Такие дела. Let's go. I ain't no O'Driscoll. Are you sure as shit was? John, Phil, come here. We got a social call needs making. Where are we heading? We're up into the hills behind Valentine. I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, kill him. Sure. You're gonna pay your buddies our respects. Так погоди, а где моя лошадь? А вот он. Come on. I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close. But if I know where we are, it's up past Valentine. All right. I'll leave. И что, мы втроём поедем? Shared saddle with an O'Driscoll. Who'd have thought? How many times I gotta say? I ain't an O'Driscoll. You sure look like one, and you smell like... God damn! You smell like one too. I smell like horse shit. That's right. Boy, are you high. Morgan! You got throwing knives in your saddlebag. Doug said that you might... I was asked to give them. And I'm doing you the further courtesy of telling you about it. Next time you want to give me something, how about you give it to me? Instead of hiding it somewhere. Hoping the opportunity comes up to mention it. Last goddamn favor I do you. Hey. Hey. If I got my bearings, it's over here. Yeah. I know this country. Take this track up through the rocks. Это они недалеко от нас в итоге осели. А, мы же поболтать с ним. Williamson, Williamson.
Morgan? Just to say, well, even you can't screw up killing O'Driscoll's. Funny. And I guess you're good here. Unless some soft-handed feller comes along and tells you you've gone too far. What are you talking about? Fighting that big bullock up in Valentine? How wise you think beating a man to death would have been? With all them folks looking on, when we supposed to be laying low. I saw your eyes, Morgan. You didn't go clever, you went soft. I'll take it. After all, you are an authority on not being clever. The captive gets a little cough in his throat, looks at you with some big doe eyes. You gonna let Combe go free? I was fighting Combe when you was pretending to fight Indians. Don't call my record into question. Now we go left. Road will take us up and round. Договорились. Это еще могу? Не могу. А с этим могу поболтать? Не могу. Those are the hills. Head for them. Save your horses. We gotta climb, boys. You know, you all ain't that different from the O'Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks, and Так. You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang. Yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Tell us then. How are we like those mongrel dogs? You're outlawed like them. You're out to survive like them. You live rough. You live hard. Fighting the law. Nature. You're out for yourselves. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Combe's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher. From where I've been, you just look the same as all. Then you looked, but you ain't seen. John, shut that boy up. Enough out of you. Boss, we're almost on him. Так, так, так. Who knows if this son of a bitch we got with us is talking true, but if it's what he says it is, and Combe O'Driscoll's here, we can end years of fighting. Here and now. Okay, now cut left up here. We go down the hill into the forest. We're going in quiet, taking them out as we find them, trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. We settle this like we know how, okay? Okay by me. With you, Morgan. All right, then. Through the trees here. Прикольные эти барабанчики. Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing. Так, так, так. Ну, давайте. I'll get my horse, and I'm ready. Easy, Bill. Quiet. Остался телефон на лошади. Так, у меня есть что? А где метательный нож, я понимаю? Вместо лассо. А, вместо лассо, я понял. И я думаю, тут впору взять винтовочку. This is it. The cabin's just the other side of this hill. Okay. Off your horses. Let's go. You gonna get them knives? I said easy. Easy. Follow me, all right? It ain't far. We might have shared a horse, but we ain't friends. Remember, I'm watching you every moment. Это сыкотно как-то. Now, come on. Сдаст. Как пить дать, сдаст, сука. Да. И где у нас?
cabin's in the clearing down there. There'll be a bunch of fellas hiding out there, too. Are these fellas armed? Armed? Drunk? Wary of strangers, yep. And Corm O'Driscoll? Oh, he'll be holed up in his cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. And over there, someone's coming. So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. The fellow that spooked the game, I reckon. I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off. Come on. What are we doing about the pisser, Morgan? One by the tree. Ну, пойти самому, естественно. Okay, go to work. You know what's really quiet? A knife. Сейчас узнаем, насколько можно их убить. Убить издаря. Let's get close to these two. Make no mistakes here. That's what the knife's for. When we're there, we move at the same time. Come on. Get down this hill or I'll pull you down. This is what I... Работаем. Хрен я тебя беру-то, боже мой. Брось каку. Грапило. Так, хорошо. И этого тоже. Так, все, продолжаем наш стелс. Пойду сам. Мой геймплей. Хорошо. Блин, в этих бы пацанов стрельнуть гранатой какой-нибудь было бы хорошо. Морган. Что? Пограблю. Что еще с этой штукой? Пойду сам. Take a look at these boys. Sure thing. Отлично, он ушел. Потрясающе, я олень. Один есть. Блин, некомфортно. Мы прям какие-то супермены. Да блин, в одного попасть не могу, что ж такое, наконец-то.
Так, следующий. Готово. Ой-ой-ой, там подмога бежит к ним. Ой, блин. Нормально, это я не заметил парнишку. Нет, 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 не надо. Не надо. Давай назад. Нам надо предметы. Хотя хп у нас много на самом деле, так что. Серьезно, он не слышал? Он не слышал, что здесь все это время происходило? Ну, это что-то какой-то недочет от игры. Или это наши говорят? Чуть не вальнули. You set us up. No, I didn't. You did. Como Driscoll ain't here. He was here, I swear. If I was setting you up, I wouldn't have saved your life. It's a good point, Arthur. All right, then, go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. No, I didn't set you up. Get lost. Shit, lost. I'm letting you run away now. Go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you, Como Driscoll's gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Give me a break. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash, then? What cash? Yeah, there's usually some cash in the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp, quick. See, Arthur? I ain't so bad. Hey, Bill. You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet. Right you are. Так. Давайте начнем. Обычно по правую руку. Что тут у нас интересненького? Так, что на столе? О, карточки. Карточки. А, это деньги. Блин, я думал карточки. Очень жаль. Коллекционочку хотелось себе забрать. Настолками, наверное, на Диком Западе напряженка. Не то, что в Ведьмаке, правда? Так, тут у нас что? Так, обыскать дымоход. О, здесь что-то есть? О, прикольно. Это мы себе оставим. Идите в должный вид. А как это сделать?
Что-то не так делаю. А. Почистить, давайте почистим. Потрясающе. Это нам так поможет. Вообще убойность у него такая нехилая, судя по виду. Ну, мы, конечно, заберем. Это ж все-таки трофей. Так, давай. Ни хрена себе, вот это нормально. Это прям хорошо. А, сменить на... Сменить лук на магазинный карабин. Ага. А я не могу лошадку засунуть, интересно? И попробую это сделать. Лошадь у меня рядышком, рядышком. Так, ладно, что тут еще есть? А вон там что-то можно взять. И тут что-то можно взять? Ну-ка, R. А, можно взять $1. Всегда закрывайте за собой двери. Будьте приличными людьми. Кто? Значит, копы! Валим, валим, валим. Видимо, я немножечко поспешил, да? Хорошо, я не дам им себя обнаружить, ни в коем случае. Блин, сколько лута осталось неприкаянного. Обидно, на самом-то деле. А, так, вот, лагерь у нас здесь. Так. Ну, в целом, мир действительно начинает обретать какую-то песочность. Судя по всему, я могу тут... долгое время так бродить. Хорошо, что по крайней мере сейчас у меня есть лошадка. Так, и мы уже доскакали до... Почему? За что? Я типа на чужую территорию забрался. Прикольно, неожиданно прикольно. Так, ну в город нам лучше не заходить, я правильно понимаю? Железная дорога красная стала. Интересно, что это значит. Награда за меня какая-то маленькая. Идрис, собак за мной пустили. Не хотелось бы попасться собачкам в лапки. Не хватило волков и медведя. Красной зоне, то снова объявят в розыск. А что за красная зона?
Да ну нахрен, да это срань. Я понял, это не железная дорога. А переиграть никак это нельзя? Избегайте их или выплатите штраф на почте. Ну, пойдемте на почту. А где почта? Так. Это почта. Да. О, маршрут есть. Как Каев. Вот. Дилижанс. Дилижанс — это fast travel. Все, я понял. Ну, скорее всего. В Скайриме, по крайней мере, было так. Погнали. 5 баксов выплатить не жалко. Сейчас мы тут аккуратненько вот так раскачем. Боюсь, здесь нам придется зайти в зону. Надеюсь, нас никто за это время не заметит. И мы сможем спокойно выплатить долги и стать снова добропорядочными гражданами. Не-не-не, подождите, подождите. Мне надо выплатить за себя штраф. Так, что там? B. Liberty is worth every penny. Потрясающе. Индульгенция куплена. Thank you for your help. Так. Так, ну-ка, а что за дирижанс? Вот это интересно. Hello. Доброго дня, сэр. А, я понял. А, это типа только между регионами. Какой-то отстой. Короче, БДСом быть не получится. Ну и хорошо. Я, собственно, и не собирался. Простите, пожалуйста. Я не контролирую свою лошадь. Что там, что там, кто там, кто, что, что? Что случилось? You think you're the tough one out here? Think again. I've only got to click my fingers and this town will string you up and call it justice. А, это бандит от риска. You looking to prove something here? Yeah. Go on, show me your heels. Да не буду я тебе ничего показывать. I reckon you'd look nicer with your face caved in. Провоцирует, провоцирует. Нехорошо делает, неправильно. Так, а нам куда лучше? Ну, бог его знает. Давайте сюда пойдем. Ой, там какой-то дохлый черт валяется. Где-то тут. И такое. Подожди, подожди. Да что ты так? О, возьми. Посмотрите на мою работу. За жесть. Что это такое? С этим можно как-то взаимодействовать?
Taip. Так, ну давайте посмотрим, куда нас это приведет. Это интересно. Может, это индейцы какие-нибудь? Куда дальше? Наверное, наоборот надо было, да? Не, ну показывает сюда. А тут что? Вот тут еще что-то есть. Ну давай посмотрим, куда этот след приведет. Это все не то. Нет. Окей, хорошо, я понял. Вот я здесь. Дальше-то что делать? Смотреть тут не... Ну, типа, делать тут нечего. Странная херня. Ну и ладно. Наверх надо было подняться как-то. Ну, кстати, да, он пишет, наверх надо подняться. Давай попробуем. Да, я быстренько. Ну, твоя проблема. Нет, теперь пишет, что вниз. Может, сфотографировать надо? У меня просто сразу вайбы этого. Выслеживание маньяка из Watch Dogs. Была там такая побочная. Не побочная, а это комплекс такой побочных заданий. Надо было находить маньяка, слушать его рассказы. А потом ты его просто убиваешь. Или не убиваешь, или его можно было в полицию сдать. Что-то такое. Там просто тоже присутствовал некий моральный выбор. Овечек, овечков пасет. Какая красота, вы посмотрите. Пасет овечек. Прелесть. Hey, mister. Hey, partner. Восхитительно. Я это даже заклипую, как это красиво. Но проблема Fast Travel никуда не делась. Сейчас мы лошадку привяжем, и с лошадкой все будет хорошо. Общак $56. А у меня-то 600. Наверное, по-хорошему надо бы, ну, отдать эти деньги.